Добрый день, дорогие мои, с вами Народный Батюшка, и я вам взялся рассказать, что же, на мой взгляд, за русское такое чудо мы видим как явление в Чихачево, и что там вообще делалось. И расскажу я вам с двух, можно так сказать, аспектов. Во-первых, с социального, что я вижу, было составляющей частью того, что там происходит, и духовного. Надо рассматривать с этих двух точек зрения вот это чудо Чихачева. Что же там произошло, например, на мой взгляд, с социальной точки зрения? А там организовалась лечебница, или мы, как скажем, более светским, что ли, или законным языком, там образовался реабилитационный центр. Он начал действовать в 1987 году. Вот тогда батюшка понял, что вот надо вот так. Вот ночные службы вот так надо, и тогда это кому-то поможет. Он долго до этого шел, то есть с 79 по 87 год, сами понимаете, он не был таковым. Да и после того, как начался в 87-м, там практически не было еще населения или прихожан, вот, которым требовалось такое вот служение и такая деятельность. 17 лет. То есть вот посчитайте, он в 79-м начал служить, 17 лет он только требами занимался практически, а служение проходило, был народ, но не так уж и много. То есть 89-й плюс еще 7 лет, 96-й год. Это я помню. Именно вот в эти годы и появился всплеск потребности в том, что в Чихачево мы видим. Появилась потребность, во-первых, в выходе из депрессии. Мы знаем, что это годы жутких, 90-е. Вчера услышал, кто-то по телевидению рассказывал про фильм «Брат и брат 2». И рассказывал, так это же, говорит, были реальные годы такие. Они действительно убийства такими проходили. Я когда-то жутко был удивлен, когда мы снимали сериал «Мир без наркотиков. Преодоление». Вот этот сериал, вот эта кассета с этим сериалом у меня сохранилась. Мы ее снимали, этот сериал, с Министерством внутренних дел на его студии, там дежурная часть, и всю страну объехали, посмотрев, что за проблемы. Но это уже был 2000 год, когда эти проблемы так назрели, что уже как-то нельзя было их не решать. Так вот, «Брат 2» прямо показывает, что да, вот так вот свободно могли убить и все остальное. Мы как-то с другом заговорили, он жил чуть ли не в центре Москвы, там, где сейчас, центр Димы Рогачева стоит, вот этот. А у него тут прямо за этим центром автомастерские были. А дальше там поле, пустырь был. И почему-то этот пустырь облюбовали бандиты. Он говорит, я каждый день приезжал на работу, а там на пустыре летом на земле, а зимой, говорит, на снегу 2-3 трупа валяются. Это в Москве. Так вот, когда мы приехали снимать этот сериал на Урал, Челябинск, Екатеринбург, вы сходите там на кладбище. Там целыми аллеями, опершись на Мерседесы,
И вот с такими мобилами, как тогда называется, стоят молодые люди, погибшие. А где их семьи? А где те, кого разорили в этих гибелях? А где те, кто потеряли работы? Думаю, что в 91 году вот, все, Советский Союз скончился, теперь у нас все будет прекрасно. А тут одна война, вторая война, безработица, убийства. На Кавказе все эти курорты, вам там скажут, какие там аллеи и какая-то там гибель происходила, что там все произошло. И в это же время начинается успокоитель. Наркомания начинается. Начинается наркомания. И депрессивные, наркоманы, алкоголизм. Я уж прямо скажу, сумасшедшие, которых бросили в те годы полностью, закрылись. Это сейчас какие-то появились там психологи, психотерапевты и еще кто-то такие. Тогда Кашпировский тоже уже кончился. Еще он до 91-2 года был, а потом тоже выгнали. Все уже и Кашпировского не было. Они все брошенные. Это ж позже закон появился опять, что их можно и в лечебницу помещать без их спроса, и как-то ими вообще заниматься. А так они все на улицу высыпали. Куда? По монастырям, по храмам, по подвалам. Москва насчитывала бомжей в 2000 году, я точные цифры знаю, в 2000 году около 1 миллиона человек. Одна Москва. Их не видать было среди этих 15 миллионов. Ну, кажется, как так? А где этот миллион? А этот миллион вот так. По подвалам, по церквам, по монастырям, Некоторые девались так, чтобы все-таки не выглядеть, что он бомж. А некоторые, я в это время работал в Москве, там приезжал в Москву все время, значит, там около Курского вокзала. Какая там община была этих бомжей. Куда им нужно было деваться? Всем этим проблемным людям. Вот я с этим вопросом меня и пригласили, ну, в частности, тему наркомании осветить сериалом. Мы вот этот сериал создавали для Госдумы прежде всего, то есть каждый депутат Госдумы того созыва получил такой вот блок из 2 кассет, и здесь было 27 серий. Должно было быть 54 серии, чтобы осветить все проблемы, которые в наркомании тогда были. А после еще их и решать, эти проблемы. Вот мы насмотрелись. Когда вы видите некоторые... Сейчас вот я буквально со следователем разговариваю, а он говорит: о, я видел про наркоманию, значит, фильм на Урале. Там Женя Ройзман в этом фильме. И, значит, как они там наручниками приковывали, как они дом там ломают какого-то барыги. Вот это наш фильм. Вот в этом сериале есть этот фильм. Значит, и это мы снимали, все мы это видели. Но решать-то как нужно было всю эту проблему? В общем, тогда, после того, как вот это было поднят сериал, эти вопросы в Думе были подняты. Во-первых, создали комитет по борьбе с наркоманией, который, кстати, закрыли, и все знают, почему закрыли. И церковь очень активно заговорила, как она в этом должна участвовать. Здесь у меня в сериале я лично брал, не знаю, увидите ли,
Ну, там есть у меня плейлист. Вот интервью у патриарха Алексия. И там у меня есть плейлист на канале «Мир без наркотиков. Преодоление», где часть этих фильмов выложена, в том числе интервью с патриархом. Хотели что сделать? Хотели сделать тысячи центров реабилитации. Мечтали, чтобы при каждом монастыре какую-либо из тем могли взять, а темы это беспризорность детей, это бомжи, это наркоманы и все остальные психически нездоровые люди. И чтобы при каждом из храмов тоже была такая социальная деятельность. Я лично участвовал в создании вот этой социальной концепции Русской Православной Церкви. И первая строчка к медицине, где нужно заниматься детьми, болеющими тяжелыми заболеваниями, была вписана как минимум мною. Тогда Чаплин, отец, ее создавали, тогда митрополит Кирилл еще был главой отдела, где эта концепция создавалась и формировалась. И мечтали о многом. На первых рождественских священиях говорили, что все это должно быть. На вторых говорили, что все это должно быть. Конференции собирали и все это говорили, что должно быть. Примером того, как должно было быть, были некоторые центры. И для меня лично, который участвовал, вот я тут автор этой концепции, которую мы назвали «Русская оздоровительная система». Вот это название, видите, звучит. Русская оздоровительная. Она пошла в правительство, она пошла президенту. Матвиенко эту концепцию представляла на совете правительственном. Она тогда возглавляла правительство какое-то время. Так и называлась «Русская оздоровительная система». Но я с духовной точки зрения, вот церковной, предлагая вот эти центры, которые должны быть от церкви, вкладывал в этот смысл опыт Никола-Шарского монастыря, где отец Тихон действительно много бомжей собирал, ну не собирал, а приют им давал, потому что собирать-то не надо было, они сами там, где кормят и что-то дают, идут туда. Это пример Дунилова, где матушка Ольга создала, ну просто идеальный, можно сказать, на то время приют для детей, где особая система обучения, образования и все остальное. Это пример Дивеева, где, кстати, была создана некая центр или гостиница по моему проекту рядом с ним, которая должна была и стать этим таким центром. Но она стала гостиницей, а центром для детей должна была бы стать. Это легло в основу концепции Берестова при создании им вот этого центра, плюс он свои какие-то там доставил, так, и легло в основании создания очень многих, в общем-то, центров. Но они не пошли под храмами, они не пошли под монастырями и не пошли по двум определенным причинам. Первая причина – это, естественно, государственное несовершенство законодательства, потому что как только ты хочешь сделать правильное государственное дело и входишь в состав финансирования этого дела, то ты должен соблюсти все, что государство для этого требует. И прежде всего это финансовая правильная деятельность и СанПин, санитарно-эпидемиологические нормативы. То есть, если ты получил от государства на это деньги, то у тебя должны все проверять и контролировать, и ты за все это отвечаешь. Я езжу, я смотрю, я конкретно рассматриваю до сих пор некоторые такие центры. И я вам скажу,
что все они ушли в частную собственность, потому что не хочет церковь связываться с государственным законодательством, и поэтому мы видим центры Марьянова, мы видим центры в Ставрополе огромное количество, на Урале, на Востоке, а сейчас, кстати, еще и в большом количестве просто за рубежом начали. Тот же Никита Лушников и его команда создали где-то в Таиланде или где-то, вот, в Израиле центры, то есть они туда рекомендуют поехать наркоманам, и потому что в стране невозможно под государственной системой сделать то, что тебе хочется, поскольку придет какая-нибудь тетя и скажет, ты не соблюдаешь нормативы. Значит, вот и среди примеров тех, которые легли в основу этой концепции, Чихачева. Чихачева я увидел, я же приехал в 93-м году, мы сразу начали заниматься реабилитацией детей после рака крови, потом потянулись с другими проблемами люди, и я поехал в Чихачево, и я увидел, что это там работает, что там принимают, что там кормят, что там дают потрудиться, а самое главное, включают правильные духовные средства. То есть не как там при некоторых храмах раз в неделю служат или еще что-то, ежедневные молитва, литургия и все остальное. То есть вот для меня некий такой пример был Чихачева, где можно хотя бы собеседование хорошее, вот к психотерапевту или там к психологу. Сколько раз вы хотите сходить, чтобы получить от него консультацию? Я скажу, что все мечтают один раз сходить. Тем более к такому, которому нужно заплатить деньги огромные. Вот сходил, он сказал, все, я буду дальше делать. Чихачеву нужно было просто приехать, чтобы получить вот эту консультацию, так называемую. Так, это мы о социальной части сейчас разговариваем. И все, и жизнь меняется, и все почему-то меняется. То есть там сидел очень опытный человек, который мог одним-двумя предложениями изменить вам жизнь. И вот в рамках социальной концепции Русской Православной Церкви, в рамках законодательства, требований, желаний государства, в этих проблемах Чихачева идеально подходила. Кроме того, что оно никогда не входило в государственную действительно систему всего этого. Поскольку как только ты входишь, так начинаются у тебя вот эти все проблемы с Санпином и со всеми остальными. Почему ни при одном монастыре сейчас в той же Москве нет для бомжей вот этого, как их там моют, и вот этого центра чистят, и это. Я с бомжами разговаривал, там ролик вот в прошлом году я снимал. Где вы сейчас? Ну вот так, опять на улице. А чего не при монастырях? Нет, туда нас теперь вообще не пускают. Мы теперь. А где же вы? Ну вот можно в социальный центр воспользоваться. Собянин, который открыл. А как? Ты должен прийти чистый и трезвый. Он говорит, ты приходишь, они вот. А как он может быть трезвым? Бомж. Чистым. Вот. Поэтому вот они опять на улице валяются, ну, из Москвы их выпирают куда-то, они уходят, вымирают и все остальное. Сейчас предложили все, опять ЛТП создать, опять создать вотрезвители и все остальное. И все это будет опять. Но у него-то это действует все с 87-го года. Там тысячи прошли всех этих лиц по всем категориям, которые я назвал, которые требовалось создать для них сферу, можно так сказать,
их реабилитации по всей стране. Я слышал эти цифры: 20 тысяч реабилитационных центров, социальных центров, все тысячами измерялось. У нас сейчас сколько храмов? 30 тысяч. И сколько монастырей? 400 или 500? Сколько центров реабилитационных патриархия указывает, что якобы это ее центры, хотя они все, практически все не ее. Просто там вот совместно действует, туда священник ходит или на земле на церковной поставлен, как вот в Ставрополе. Но сколько? Отгадайте, как говорят, с 3 раз. 50, 60? Не тысяч. Даже не сотни. Это сколько же? А чем тогда занимаются все эти монастыри и храмы? Мы видим, вот, что, пожалуйста, они выкармливают там каких-то отцов флавиванов и все остальное, но свою социальную роль так и не взяли, и не выполняют. Чихачева выполняла по полной программе. Ничего не вкладывало в нее государство, в эту общину, в эту обитель. Ничего не вкладывала туда никакая епархия. При этом десятки, сотни, там, я думаю, что несколько сотен прошло наркоманов, алкоголиков. Бомжей несколько тысяч прошло, которые вот пришли, вот укрепились. Там питание бесплатное, там проживание бесплатное. Там не создают такого вот комфорта, действительно, что ты, помните, там такой хитрость маленькая, наливаем чай в ту же миску, что ты ешь. Все, побрезговал, уезжай. Ты уже немножечко здоровый. У тебя уже есть некоторые возможности жить по-другому. Не надо здесь оставаться. Тут видишь, вот как неуютно. Тут в миску, которую ты поел, чай наливает. И это такой способ показать, что, во-первых, ты еще не совсем больной, раз ты не пьешь, не ешь. Либо ты не умеешь еще смиряться, вот, и поэтому тебе здесь что оставаться. А во-вторых, не вся у тебя еще потребность даже в еде. Вот этот бомж, он будет есть, пить, умываться, все, что хочешь, он будет, если ты ему скажешь, делать в этой миске, лишь бы ему найти какой-то угол. То же самое с проживанием. Я слышу сейчас одно из главных требований, и мне звонят, рассказывают. Давайте я вам часть звоночка поставлю. Вот, мы приезжали к комиссии, мы там ему предписали, что нельзя спать на полу в храме или еще что-то. А где им спать? Он начинал свое служение. Стоит храм в поле, одна лампочка. Домик, который, значит, он проживал, он был на 2 человек, да и как монах со всеми остальными. Других домиков, в общем-то, здесь были маленечко, но что это там все брошенное было, это всякие сторожки при кладбище и все остальное. Где этим людям проживать? Когда они живут в подвалах, в теплотрассах, значит, спят на вокзалах, но на вокзалы их сейчас не пускают, на каких-то складах и так далее. В Москве эти бомжи, что-то никто не спрашивает, какая у них санитарные условия, и можно ли им в этих санитарных условиях пребывать. Я иногда езжу на метро и вижу, как некоторые в метро, например, пробиваются и там спят. Так вы думаете, я огорчаюсь, что он в метро едет? Нет. Я думаю, что вот он нашел место, выживет, он хоть погреется чуть-чуть. Если он приехал и ему есть потребность получить то, что здесь нужно, а здесь нет возможности ему
предоставить, кроме как вот, ну спи на полу, вот все, что у нас есть. Как он может? Как можно отказать? Я вообще не понимаю, как сейчас в монастырях могут отказать. Не, ну они выпустили там уставы, приказы. Пусть он паспорт покажет. Если у него паспорт. Все, иди, тебе спокойно ворот скажут. Иди, паспорта нет. Или пусть он трезвый придет. Все, иди. Ну, то же самое, но еще там у Собянина-то все-таки некоторых примут, помоют, дадут переспать. Некоторые все-таки спасаются в этих центрах. В монастырях как? Просто им даже запретили, что таких принимать. Сейчас настоятели могут наказать за то, что он принял без паспорта. А их без паспорта каждый второй. У них то украли кредиты, под них взяли эти паспорта, то просто потеряли, потому что они возятся с этими. Так как? Вот они предписали, у тебя не должны спать. А куда их девать? А зимой вот он сейчас приплетется, значит. Поэтому вот эта несогласованность государственных, значит, и церковных возможностей, она привела к тому, что у нас практически, в общем-то, ничего нет. А если есть, то это все в частных руках, вот эти все реабилитационные центры. И жутко, я вам скажу, дорогие, жутко. Там, где вы думаете, что есть реабилитация бесплатная, она есть в определенной степени. Государство все-таки кое-какие финансирует. Некоторые скажут, лучше уж я на полу у батюшки, чем вот в таких местах побываю. Это часть социальная, можно так сказать. Давайте я вам расскажу о русском чуде в духовном плане. Ну, конечно, расскажу немножечко в другом ролике, потому что этот ролик у нас уже и так 30 минут. Но русское чудо будет в двух частях. Поэтому приходите на вторую часть, я вам там расскажу, а в чем духовность в этом храме необычная.